Ми не дозволимо той жах повторити, хочемо в мирі у щасті ми жити. Живі. Тож живіть ще довго-довго, шановні ветерани, передавайте неоціненний досвід, мудрість і знайте, ви для нас взірець, здоров'я вам міцного, завзяття невичерпного, сім'ї щасливої, життя заможного, років неслічених. И вечного мира над головой для вас и для нас. Вижу, вижу, Товарищ председатель Совета ветеранов, подразделение Котовского гарнизона для парада в честь 67-й годовщины победы советского народа в Великой Отечественной войне построены полковник Вансович. Поздравляю вас с 68-й годовщиной победы советского народа в Великой Отечественной войне! Ура! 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 Под боевое знамя победы! Мирно! Для прохождения торжественным маршем! Шагом! торжественного митинга и парада горожане направились в парк имени Котовского. Здесь для ветеранов были накрыты столы с традиционной кашей и фронтовыми 100 граммами. Как дороги и важны для фронтовиков, ряды которых с каждым годом редеют, эти счастливые неповторимые мгновения радостных встреч с друзьями, от однополчанами, с теми, чья юность была парена войной. С волнением слушали участники праздничной встречи выступления творческих коллективов города. Военных лет, звучавшие в это мирное весеннее утро, напоминали нашим ветеранам о том далеком, незабываемом времени, где было все, кровь и слезы, потери однополчан, которые продолжают сниться ночами. А еще была безграничная любовь к родине и твердая уверенность в победе. И было незабываемое, пронзительно счастливое утро 9 мая 1945 года. Дорогой замечательный праздник. В этот день вот. За душу трогает. Наши отцы и деды воевали, кровь проливали. Мы вас поздравляем с праздником, дорогие наши ветераны. Их так мало уже осталось. Счастья, здоровья, успехов во всем. Ну и, конечно же, долгих лет жизни вам, потому что на вас равняется наша молодежь. Сегодня великий праздник. Мы да, поздравляем всех ветеранов с Днем Победы. Победы. Это победа ваша. Спасибо вам за наш светлый мир. Праздник удался замечательно. Замечательно все, да. Просто свезли каштаны, ветераны собрались, ребята собрались, все собрались, очень много людей, замечательно все. Мне особенно запомнился этот праздник с тех пор, когда я стала сама себя суще... осознавать, осу... что я живу. Я семилетняя девочка, была в первом классе, и мы были на уроке, и впервые в жизни я услышала слово. Победа. Хотя я, не признав... Хотя я не знала этому значения, и все мы тогда школьники, первоклассники, только услышала ⁇ победа ⁇ наши победили ⁇ Мы все выскочили на улицу, от радости кричались, смеялись, плакали, потому что многие не вернулись с фронта. Поэтому этот праздник для меня особенно трогателен. потому что многие родители... Родственники погибли в войне. А сегодня меня впечатляет вот это празднование, потому что наша городская власть все делает для того, чтобы мы не забывали этот праздник. Спасибо всем. Я застрил перемогу в Болгарии город София в центре республики. Это было действительно рикование. праздник настоящий такого праздника нет и не будет. А нам было всего по 18-19 лет. Молодые ребята. Там, где мы были, пусть никто не будет. Чтобы было всегда мирно. Чтоб не было никогда взрыва у тех, которые мы прошли под огнем. Вот честно скажу вам, страшно было, но мы не боялись. Страшно. Если я противника не уничтожу, то противник меня уничтожит. Мы шли на штурм, я был командиром отделения штурмовой группы. Бывали там, где мы не могли взять солдаты. Слава Богу! Мы дожили через 68 лет. Мы встречаем этот день. Спасибо. Спасибо руководителям города за организацию. Мы очень довольны. Вы знаете, нет слов для благодарности руководителям города за организацию вот такой, такого дня победы, как у нас. Слова поэта Сергея Борудина. Пока я жив, пока дышу, я ту войну в душе ношу. Стали девизом и моей жизни. Я помню Войну, как говорится, воочию, а не по наслышке. И помню все те ужасы, которые она принесла нашему народу, и не только нашему народу, всем народам Европы. Поэтому э, праздник День Победы я считаю самым большим, самым светлым, самым прекрасным праздником, какой только может быть, потому что трудно себе представить. Не дай Бог. Если бы фашизм одержал победу, не дай бог, это просто невозможно представить. Кто знает хорошо историю Второй мировой войны и историю Великой Отечественной войны, тот знает, что пришлось, что довелось пережить народам Советского Союза, Европы от игом фашизма. Пусть это никогда не повторится. Я обращаюсь к старшему поколению, особенно к ветеранам педагогам, коллегам, чтобы побольше рассказывали молодежи правду о той страшной войне. И пусть над всеми нами вечно будет чистое небо. Пусть нас радуют дети, солнце, прекрасная погода, но только не ужасы войны. Пусть никогда ни одному мальчишке, ни одному мужчине не придется брать, взять, брать в руки оружие только в тире для забавы. Слава Великої нашій обіді та большої праздник для нас і для будущего покоління. Спасіба всем ветеранам! 9 травня, після традиційних урочистостей, відзначення дня перемоги продовжилося до глибокого вечора уже більш невимушеній атмосфері. Котовчани та гості міста від мала до велика зібралися на провокзальній площі, аби подивитися святковий концерт, поспівати та послухати воєнні пісні караоке, поспілкуватися з друзями та близькими, відпочити та, звичайно, дочекатися святкового салюту. Та чекання було дуже цікавим та веселим. Котовчани підтримували дівчат у конкурсі караоке на площі та віддихали з творчим колективом міського будинку культури. Победы, пожелать ему, чтобы он расцветал, развивался, всего самого лучшего. Я его очень люблю. Сегодня мне понравился очень парад. Все было на... ну, как высший класс, можно сказать. Во-первых, хочу поздравить весь город Котовский, весь народ, всей Украины с Днем Победы. Счастья, здоровья. И очень приятно, что вот... Э, Сцена, веселимся. Перед нами концерт большой, очень приятно нашему городу. Кто организовал Ивановна Натоль Еще раз с праздничком всех поздравляем. Задохнулись канонады в мире тишина, На большой земле однажды кончилась война. Будем жить, встречать рассветы, верить и любить, Только б не забыть бы это, лишь бы не забыть, Как сходило солнце в гаре и кружилась мгла, А в реке меж берегами кровь вода текла. Были черными березы долгими года, Были выплаканы слезы вдови навсегда. Вот опять пронзает лето, солнечное нить. Только не забыть бы это, лишь бы не забыть. Это память, верьте, люди, всей земле нужна. Если мы войну забудем, вновь придет война. Как он был от нас далек, Как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, Этот день мы приближали, как могли. Этот день победы Порохом пропах. Это праздни С единою на висках. Это да! Со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. У Мартеновских печей не смыкала наша Родина